Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Мужчина, которому вы очень сильно нужны. Кто он такой, где он, как его узнать. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы будут руками открытая хочу высшая сила знать. Ну вот он вышел. Мужчина. Так, мои хорошие, отсыпочка у нас общая, пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Вы все разные, мужчины у вас у всех разные, но на этой отсыпочке будет важная информация для вас. Мужчина, которому вы очень сильно нужны, сейчас не свободен. Рядом с ним есть другая женщина, вот они вместе стоят. И видите этот меч, который поднят вверх, да, вот прям позиции боевой. То есть там очень плохо. Они на ножах, они на мечах, они постоянно там дерутся, ссорятся, друг друга просто вот изничтожают. Очень тяжелые отношения, очень тяжелая жизнь. И все никак они расстаться не могут. Мужчину этого вы 100% знаете, о ком я говорю. По крайней мере, в глазах, в голове есть этот мужчина. У кого-то отыграется, что вы в любовном треугольнике, а у других отыграется, что этот мужчина еще как не начал действовать в вашу сторону. Просто вы его знаете, что у него семья, и, возможно, даже знаете, что там все очень плохо в этой семье. Мужчина сам по себе хороший, характер у него такой, знаете, он добрый человек, вот. Он ответственный, порядочный, добрый человек. И та женщина, которая рядом с ним, она этим пользуется. То есть она бьет вот прямо в самые слабые, незащищенные места. Она его шантажирует, она его упрекает, она издевается над ним. Вот понимает, что не права, понимает, что они оба несчастливы, понимает, что она его не любит. Но вот как будто бы она ему мстит за что-то, да. То есть если я сама несчастлива, то и ты будь несчастливым. Там, может, обвиняет его в том, что он ей жизнь испортил, хотя по факту это она ему в жены навязалась, да, в подруге жизни. То есть понимала, да, что не ее персонаж, но вот хотелось ей, да, может, статуса хотелось замужем быть, мужниной женой быть, может быть, там, деньги, да, ключевую роль сыграли. Ну, все разные, у каждого своя причина была. То есть там изначально у них все было прям совсем не то. Ни особой любви не было, ни особой страсти, а вот как какая-то необходимость, либо какое-то обязательство, да, которое мужчина на себя взял и покорно вот несет эту ношу, которая его уже скоро пополам сломает. Вот. По отношению к вам у него все по-другому. С вами он просто на глазах молодеет. Вы на него действуете просто вот как целительный источник. Вот он рядом с вами вот где-то в одной комнате просто понаходился, и у него уже ничего не болит, у него прекрасное настроение, он улыбается, он полон там идей, мыслей, желаний, понимаете? Вы на него очень благотворно влияете. Кстати, не только на него, чтобы вы знали, но и на других мужчин вы тоже так влияете. Вы женщина с особым даром. Вы умеете любить. Не за что-то, а просто по факту. Вот я люблю, я умею любить, я умею дарить любовь. Вы прекрасная женщина. И из вас получится самая лучшая жена. Да? Либо если вы уже были в браке, вы были самой лучшей женой. Это факт. Это факт. Вы прекрасная мама, вы прекрасная жена.
прекрасная подруга, самая лучшая в мире любовница. Понимаете, вы умеете давать свою любовь, любить и давать. Для тех, кто в любовном треугольнике, мужчину своего берегите, девочки. Я понимаю, что хочется, чтобы он поскорее все это решил, но он делает все, что может. Он избегает каких-то открытых конфликтов, он знает, что он делает. Та женщина, которая с ним рядом, она очень опасная женщина. И в припадках способна на самые страшные вещи. Он это знает, ну, либо об этом догадывается. И то, что он пытается там тихо-мирно с ней разойтись, он правильно поступает. Не обижайтесь на него и не подгоняйте его, девчонки. Иначе может случиться что-то прям совсем нехорошее. Да, это я так мягко говорю. И еще у мужчины, ну не у всех это отыграется, а вот у кого-то конкретного, опять же, треугольник, у мужчины с сердцем могут быть проблемы. И сердце может дать сбой, причем ну, капитальный сбой, понимаете, там прям плохо-плохо будет мужчине. Вот, не давите на него, наоборот, лучше пожалейте его и обеспечьте ему заботу, любовь, нежность, а не вот это прессинг и давление. Прессинга и давления ему и дома хватает с той и другой. Если с этим мужчиной у вас еще ничего нет, ну, например, он вам нравится, да, ну, просто нравится, да, симпатичный мужчина, вы вместе работаете, либо как-то по соседству живете, в одном кругу друзей находитесь, не спешите с ним в отношения, пусть он разведется, а потом уже все у вас будет. Если поспешите, вы только усложните эту всю ситуацию. Понимаете, будет прям совсем тяжело и с нежелательными последствиями может все пойти. И вы там про себя много чего можете услышать, нехорошего узнать. И даже кто-то может и порчу словить из девчонок, потому что жена его неадекватная, реально неадекватная. Поэтому лучше не спешить. Ну вот так идет информация. В любви мужчины не сомневайтесь. Он вас действительно очень сильно любит. Я даже больше скажу, возможно, вы единственная женщина, кого он по-настоящему полюбил. То есть, смотрите, до вас любви не было, и его любовь вся целиком и полностью принадлежит только вам. И даже вдруг, если там вы от него откажетесь, либо у вас ничего не получится, он все равно будет вас любить. Любить, обожать, вы для него муза, вы для него звезда пленительного счастья. То есть никогда он вас не забудет, не покинет и никогда не будет плохо к вам относиться. Так, еще по поводу этого мужчины. У мужчины очень крутой потенциал. Он способен на невероятные вещи в плане там, работы, карьеры, заработка. Но у него нет поддержки, да, ему не хватает этой поддержки. Наоборот, у него постоянный вот отток сил из-за того, что его жена его постоянно там дрессирует, строит и равняет. То есть не дает она ему ни отдохнуть, ни продохнуть. И постоянный вот этот кипиш, который происходит у них дома, напряжение, оно его, конечно, очень сильно тратит. Ну, не буду говорить хуже, но он тратится, да, он на все это тратится. В правильных, заботливых, любящих и нежных руках этот мужчина, он расцветет. Он даже способен покорить весь мир, понимаете? Он способен на это. Но нужна рядом надежная подруга жизни, которая и любит, и заботится, и доверяет ему. Я вижу, что с этим мужчиной у вас все, как говорится, впереди. У кого-то даже и ребеночек от этого мужчины будет, а может быть даже и не один ребеночек будет. Да? Но у кого-то что-то вместе будет новое, да? Новое и для вас, и для него новое. Опять же, вы все разных возрастов, да, с разными жизненными предпочтениями. Кто-то хочет детей, кто-то уже говорит, все, я уже свое отражала, да, больше не хочу туда. Да, вы все разные. Но вижу, что история у вас еще впереди. Основная история ваших отношений, она еще впереди. Так, и еще момент, который тоже я должна вам озвучить. Возможно, это опять же не для всех, у кого-то так отыграется. Перед тем, как вы сойдетесь и будете вместе, у вас два периода, два этапа разлуки идут. То есть, да, возможно, вы как разъехаться должны, либо вы сейчас разъехались, ну, далеко друг от друга находитесь, а потом вы уже съедетесь, чтобы никогда не расставаться. Два этапа, либо это 2 месяца, либо это 2 года, либо
разлука, да, она может продлиться, незапланированно продлиться. То есть там будет обозначена дата, когда вы должны сойтись, встретиться, но что-то пойдет, например, не так, и разлука может еще продлиться, как второй этап пойти. Опять же, вы разные, у каждого по-своему отыграется. Но все линии жизни, все линии судьбы ведут вас только лишь в пару. Только лишь в пару. Смотрите, вы четко показали. Вы у него по правой стороне, и вы сидите в гнездышке, да? Вы его мечта. Мечта жить с вами одной семьей, быть вашим мужем, любить вас, заботиться о вас. Уют, да, вот этот семейный, обеспечить вас, да, чтобы вы счастливы были. И с левой стороны у него дракон. Вот он, видите, дракон, вот они, его крылья, хвост. То есть с вами мужчина станет просто супер успешным. Супер успешным, у него все дела пойдут в гору, либо он что-то новое начнет, очень успешное. То есть это благодаря вам, это с вами. Этот мужчина еще будет летать. У него именно благодаря вам там взлет идет. Взлет, да, летать он еще точно будет. Что касается его этой жены, ну, женщины, с которой он проживает, да, может, она и не официальная жена, просто они вместе живут, и он никак не может с ней попрощаться, то там все закончится неожиданно резко. Ну, вплоть до того, что она там в кого-то влюбится, ну, либо куда-то уедет, может быть, знаете, как психанет и уедет. Но опять же, она преследует свои какие-то выгоды. Да, не просто так это произойдет, не на ровном месте. То есть она типа там за чем-то погонится, за кем-то погонится, и так у корыта разбитого и останется. Ну вот явно с ней что-то не так, очень агрессивная, очень взбалмошная и неадекватная женщина. Может, она сама порченная. Да, может быть, на нее кто-то когда-то сделал. А может быть, она делала, и вот эта такая расплата идет. Да? И так, и так. Вам лучше с ней, конечно, не иметь никаких дел, не встречаться, не общаться, иначе, ну, может вас обидеть. Ну, это и так. Это не у всех отыграется, но лучше, конечно, не общаться. Вот, он сам все решит, он сам все сделает, просто вам нужно будет его дождаться. Опять же, если вы не вместе, но вы понимаете, о ком я говорю, пусть он разведется, а он точно разведется. И тогда уже будете его встречать, общаться и посмотрите, как у вас там все сложится. Но вижу, что вы прям созданы друг для друга. Как ни крути. Созданы. Еще какая-то тайна вам должна открыться по поводу этого мужчины и вас. Не могу сказать, что за тайна. Вы все слишком разные, но что-то вам еще откроется. Что-то, что еще больше вас сблизит. Как влюбят друг друга еще сильнее. Но что-то откроется. Что-то у вас есть. И у него, и у вас, да, у вас на двоих есть. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Любите, будьте любимыми. Пусть все у вас получится. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.